Так, всем привет, дорогие друзья, подписчики. Хочу, значит, поделиться вот что с вами. Поскольку я провожу больше своей жизни в лесах, на речках, на озерах, там, как вы уже поняли, есть одно народное медицинное средство. Ну, возможно, вы все уже знаете, что ели, сосны, ну, как бы иголки, да вообще они полезны. Правда, чай пить как-то не очень, потому что по вкусу как-то так вот себе. Да, ну, вы знаете, что выводят шлаки, то есть всякие такие, значит, токсины. А поскольку у нас сейчас в мире мир полной электроники, везде вредность, газы, атмосфера, машины, химия, в общем, все такое. И если вы хотите жить долго и не болеть, а я как бы хочу просто поделиться, чтобы вы были здоровыми людьми, как я, например. Да, я болею, там бывает холода, от этого никто не застрахован, некоторые даже от ковида, вот много людей я знаю, которые, то есть кашель и земля им пухом. В общем, я вам объясню вот что. Есть одно средство от кашля. Правда, средство, если вы будете собирать в мае, то сырье будет готово как раз к декабрю месяца. То есть как минимум полгода лекарство должно настояться. Возможно, вы где-то уже слышали, видели. Но это точно лекарство, которое 100% работает и 100% помогает. То есть вы можете набирать соцветия. Я вам покажу, как они выглядят. Соцветия именно майские. Вот с таких вот с больших сосенок, либо с молодых. Именно когда вот эти макушечки, сейчас они покрыты вот такой вот пыльцой. Вот вы видите, на руках пыльца остается от них. Пыльца это лечебная. Значит, собираем сырье, а дальше я вам покажу, что мы будем из него готовить. Самое главное, ребята, чтобы лекарство действовало, большая, точнее убедительная просьба: не собирайте как бы соцветия с елок, которые находятся вблизи городов больших, либо вблизи дороги. Сами понимаете, эффекта от этого никакого не будет, потому что растения, они как губка, они впитывают, то есть что, когда вам говорят, а мало ли что, вдруг в лесу отходы закопали. Поверьте, отходы сейчас уже давно не закапывают, сейчас не 90-е. Сейчас просто могут в городе выброс сделать и все. Я не хочу ничего сказать, что там это мое предположение. Почему? Потому что, большинство людей говорят, а я просто верю слухам, так сказать. Так что, ребятишки, большая убедительная просьба: собирайте в какой-нибудь деревне, подальше от дорожных массивов, от городских застроек. Вот как я, например, кругом только поле, а до деревни 8 километров. Вблизи, то есть ничего нет, кроме речки, полей. Конечно, поля тоже сеют удобрения, но вы поймите, что удобрения-то не так будут страшны, как тяжелые металлы от того же автомобильной дороги. Ведь их постоянно дождем все это смывает. Даже если у вас при соцветии попадутся небольшие иголки, то здесь ничего страшного нет. Соцветия можно собирать не только с больших, но и с маленьких молодых елочек, так сказать. Конечно, большие елочки прожили уже больше жизни, и в них витаминного комплекса должно быть, естественно, больше, поскольку молодые елочки только набирают силу, а большие ели уже давным-давно, прошу прощения, точнее сосен. Можно, кстати, и набирать не обязательно от сосен, можно от еловых. Главное, чтобы были хвойные. Это все, кто живут в Сибири, меня поймут. Они эти средства знают очень давно. У них есть там великолепный кедр. Благо в наших широтах достаточно сносны ели,
Видите, маленькие завязочки шишечек появляются. То есть сейчас они в самом соку. В самом соку. Сырья можно набирать много. Мы его потом будем трамбовать. Сегодня я наберу на 3-литровую банку. Зима скоро придет. Как в том мультике про стрекозу. Заготавливаться к зиме надо заранее. А май, он и в Африке май. Благо путешествие по диким местам научило нас любить природу, ну и, естественно, пользоваться ей. Ну а самое главное — беречь. Не мусорить, не оставлять за собой пластмассы, пластик, пакеты различные. Если возможности с собой нету, лучше сжечь. Потому что, закопав, когда вы думаете, что все будет под землей, сгниет, то это ошибочное мнение. Дикие звери обязательно это все раскопают и растащат на сотни километров. А потом вам будут слать проклятия вслед. Люди, которые приедут туда собирать грибы, либо лекарственные растения. Хотя вот где я сейчас собираю, если по чесноку, здесь ни одной живой души нет. Кроме тракторов, и то, которые почему-то какие-то уже год ничего не сеют, а просто землю пашут и все. Земля стоит уже несколько лет. Спахано, но ничего не посажено. Я, конечно, не агроном. А воздух в сосновом лесу чистый. Аж душа радуется.